Меня зовут Капустин Геннадий Павлович, я проживаю в России, я Малонецкий автономный округ, город Надым. Ну, в свое время у меня была обнаружена опухоль головного мозга, сказалось это в эпилептических нарушениях движения правой руки. Сделали МРТ, это все дело обнаружили. Ну, я прошел курс лечения в Москве, мне сделали операцию в клинике имени Пирогова, обучали в институте рентгенологии. Ну а мать сама с Украины, с Херсона, услышав про метод лечения в океана, посоветовавшись со мной, поехала сама, приобрела лекарства и я два курса пропил. Прошел год после того, как у меня обнаружилась болезнь. Я после окончания отпуска в Надыме собираюсь пройти контрольный курсы МРТ. И тогда ну, будут видны результаты. А так вообще самочувствие у меня хорошее. Вера есть, Да, вера есть, конечно. Но если бы не было веры, тогда нас бы тут не было с матерью. Поэтому и...